Я предлагаю всех выпустить. Этап будет супер зрелищный. Просто с Марины выходишь под волну. Стекла оторвало с катера, просто в салон упали. Все приборы оторвет, кроме тех, которые стоят на кронштейнах Main Target. Они фрезерованные из D16T, они не оторвутся, остальные оторвутся. Друзья, доброе утро. Сегодня у нас 17 число. И это значит, что сегодня у нас старт первого тура. Мы проспали, по ходу дела, потому что время 8 утра, а я до сих пор в номере и еще едет не полностью. Это почему? Ну, потому что Владимир Васильевич на собрании боткэпов сказал, что тур смещается на 2 часа. Вот. Но он хотел сказать, что смещается на 24 часа, должен был сказать. Но на 2 часа, ну хорошо. Сейчас мы одеваем трусики-бусики, выходим на пирс, садимся в лодку и ждем еще 2 часа до официальной отмены полного тура. Там легкая рябь и дождь со снегом периодически накатывает. Супер погода, прям чувствую, как горе моря посылает нам лучи добра и любви. Какой прогноз на день? 15-16 метров. 15-16 метров, порывы 25-27. Вот. Ну, как бы такой легкий бриз морской я бы его назвал. Но так, когда он очень маленький и совсем не метеозависимый, то, конечно, здесь могли бы выпустить, не знаю, почему они выпускают. Там, ну, 2-3 метра волна, раз это волна. Не волна. Вот, я говорю, не волна. Че, ну классно, классно. Снежок наконец-то спал. Да. Какие еще могут быть паранормальные метеоусловия? Вот именно паранормальные метеоусловия. Что может быть? Дождь из лягушек, не знаю. Что должно быть? Звездопад. Как бы соснопад скоро будет. Соснопад прям засоснопадит всех. Сосны тут такие. Как мы на голову уже не болтаются. Все попал там флаг. Все просто на самом деле максимально. Грансол до 60, вдруг лайтов какой-то пойдет, но больших таких проект не буду бесплатно. Грансол до 80, Карен до 140 и еще один грансол до 80. В принципе, вот палки, которые мы будем ловить. Ты прям влюбился в грансолы. Моя любимая палка сейчас, ей-богу, офигительная палка, легкая, звонкая, классная вообще. Ну просто, ну вот нравится, вот легла в руку и все. У каждого есть палка, которая легла в руку. Так, приманка. Вот она. Приманки, сумка вот, сумка вон. В принципе. Ничего, хорошая палка. Все на 4-фишных пинах, шнурки. 3, 3, 3, 4. Вот. Ведро. Розовое. Розовое ведро. Одна штука. Для рыбы. Вот так, ну что были, да? Да. Ну что, Саня? Что, ты боишься выходить? Финал или комедия, а что страдать лишний раз? Выходить нам или нет, решает Владимир Васильевич. По ходу дела он решает, что нам не надо выходить. Даже музыка грустная стала на фоне. Все, отпрыгали, 2 дня теперь отделяет нас. Или не отделяет нас. Ну, я думаю, будет хуже на самом деле по волне. Может, дальше больше навернет, но пока что, в принципе, все. То есть такая волна, что она немножко наискосок идет, она не может теоретически до того берега было пересечь берегом и идти куда нужно, налево или направо. Но шанс разбиться есть. А то из дома кажется, что нет ветра. Ну, понял. А как погода. Вот, вообще супер. Пойду серф возьму, покатаюсь пока. Серф? Не знаю. Сейчас к обеду раздует, нормально будет. Че, Санечка, у тебя капля на стекле? Вот на тебе тоже капля. На мне тоже капля. Никого нету.
поймать 5 щук больших, на самом деле, привезти их все на досрочку. Но у погоды на нас свои планы, поэтому мы покорно сидим на берегу и ожидаем, когда, когда иноземцев скажет свой вердикт. Вот. Но что-то мне подсказывает, что, скорее всего, он скажет, что тура не будет. Но если он будет, мы готовы. Пока отмены нет, я смотрю. Пока отмены официально нету, нет. Ты готов к следующему Я делу? всегда готов. А чем вы приманкам? Чего еще раз? Можно еще раз повторить вопрос? Плохо слышно. Что по приманкам расскажи. По приманкам? Ну, в приоритете 6,8 кейтеч на самом деле и фрапослаги. Вообще тема. Такие мы их называем быстроходки, расскажем, что это такое уже после туров. Вот. Хотелось бы передать привет родителям. Спасибо, что не переживаете за нас. У нас все хорошо. Хотелось бы передать привет еще всей команде Main Target, всем, кто там у нас остался. Ребят, все хорошо, мы делаем все возможное. Там мама, папа. Мама, папа, привет, все будет хорошо, я знаю. Отдельная благодарность кому-нибудь. Отдельная благодарность компании Фарлос и лично Николаю Михайловичу. Николай Михайлович, Sims топ. Вообще супер топ. Ладно, Слав, скорая подъехала уже, пойдем. Да, с заморажением всех конечностей. Не, на самом деле не холодно и не сыро. Промокают ботинки, но они старые. И то потому, что на кринолине я тупо воду вот так вступил. А так в целом как бы достаточно комфортно. Пойдем отсюда. Пойдем. Сидим, скучаем, ногой качаем. Господа спортсмены, тур отменен. Аплодисменты мы слышим. Вот как расстроились спортсмены. Просьба не расходиться, высказать свое мнение.